На а скажите, пожалуйста, кто вы? Ну, да. Меня зовут Фронтин Юрий Николаевич. Компания «Пионер на технологий». Регионально мы находимся в городе Новая вот, собственно, построили бизнес которая сегодня позволяют комплексно подходить к энергосбережению, энергоресурсосбережению. Это связано с упоркой, контурированием, с обрезкой деревьев, сбором любой бросовой биомассы, я так называемой, измельчением переработка переработкой топливного брикета. Скажите, пожалуйста, это очень полезная вещь, выходя из того, что мы еще не увидели, как работает эта техника. А чи вдається вам найти точки дотику саме з Держаны установами с местной властью? Мы стараемся, стараемся находить эти... А есть какие-то уже проекты, которые мы уже тошки делали? Нет, знаете, буквально вот на днях мы сделали уже, как вы, пошли, сделали под конем, скажем так, и новые катковки в центре города сделали э, толковую обрезку за полей, конструирование То есть там моментальная переработка в щепу, стали на участок репетирования. И доказали тем, что можно, его не нужно сжигать, его не нужно выкидывать, не нужно тратить ресурсы на то, чтобы оплачивать дорогостоящие работы по обрезке. Скажи, пожалуйста, самое интересное, для э, местного бюджета Коковка это что-то варто то, что вы сделали? Для ну, это не копейки. То есть вы на собственную инициативу э, выполнил работу и от этого еще и заработали? Фактично це те, що треба було донести громаді, що можна з розумом підійти до вирішення будь-яких проблем, на цьому ще мати зимку. Я даже можу доплатити за якийсь об'єм біомаси, який я режу, і бюджет навіть наоборот отримає ще вигод. Але при этом я заберу біомасу, зроблю з неї топливные бритеты, частично можу помочь детским садам, школам. словно лотко ребятам, которые замерзают И в такой цепочки как бы, мы... все должны быть